Да? Да, например. Ну а вот как бы лабораторной службы Северского Донецкого бассейна управления водных ресурсов, были отобраны пробы в бассейне Северского Донца на определение гидрохимических и гидробиологических показателей. По гидрохимическим показателям будут определяться общее солесодержание, азотная группа, фенолы, ртути, нефтепродукты и тяжелые металлы. А по гидробиологическим показателям общая численность фитопланктона и биомасса. Сейчас проводится отбор проб воды в рамках совместного проекта Фонду розвитку громады Краматорской городской общественной организации и проекта корпоративной социальной ответственности Институт недорецепционного газа компании Shell. Сейчас от пробы воды производят специалисты Северско-Донецкой бассейновой лаборатории. Пробы берутся в Харьковской области, это район Исхара, Печенежское водохранилище, берется в канале Днепр-Донбасс и по рекам бассейна Северского Донца. Это в истоках реки Казенный Торец, по течению Казенного Торца, это Ясногоровская плотина, Карловская плотина, место впадения Казенного Торца в Северский Донец. А Северский Донец это как раз река, которая фактически... Поет Харьковскую, Донецкую, Луганские области. Лампа включена, приступаем к анализу. Всего 20 цикла, одна можно. И подготовлена, проведена через анализ, как и вся проба. Здесь есть какой-то этот металл, то он будет автоматически отнян от пробы. Советская, эдоянская, большой такой такой похипкой, погрешностью, да. Абсорбировалось вот это. Да, поднимает, поднимает и все. Я хочу обратиться ко всем. Людям, которые вот, э, живут в бассейне Северского Донца, что качество воды очень-очень хорошее, я подчеркиваю, очень хорошее. И соответствует всем нормам, и бояться не надо. Вот, если какие-то есть э, осложнения, то это уже идет по вине там, допустим, местных э, служб, водоканалов. Идет уже, может быть, какое-то вторичное загрязнение. А так вода достаточно отвечает всем гостам, всем требованиям. Мы за этим очень жестко, четко следим. Думаю, будет так и дальше.